Вот все, что... Вот что получилось, смотрите. Вот наша модель. Такой свитер. Какие мерки? Значит, обхват шеи. Не буду показывать я вам расчет. Там всякие, опять-таки же, просто обозначу размер. Обозначу размер, на какой я буду вязать своей собаке. Вы уже там смотрите сами, подходит вам или нет. Обхват шеи 22, 23, 22, 23, вот так. Грудь, обхват груди у нас где-то 34. Ну, опять-таки же, это все приблизительно. Плюс-минус, там, пусть будет там 32, 35, вот так вот. Вот. И спинка, то есть резинку мы в счет не берем. Здесь берем в счет, а здесь не берем вот эту вот горловинку. От холочки до, ну, докуда вам нужно. Хотите там подлиннее сделать, хотите покороче. У меня это будет 26 сантиметров. Вот так. И еще один единственный размер я померила у своей собаки. У меня девочка, маленький тойчик русский. Вот этот размер, это от подмышек собачкиных до, опять-таки же, вот куда я вот сюда хочу довести. Вот это у меня будет это вот так и вот так. Вот так это. Вот такой формы будет. Ну, здесь будет, естественно, резиночка идти. Это будет вот как-то вот так смотреться. Вот. Здесь будут рукавчики, опять-таки же, реглан. Ну, ладно, не будем художеством заниматься. Вот этот размер, вот этот, у меня получился 15 сантиметров. Вот так. Вот такие размеры. Распределять я буду петли следующим образом. Смотрите, опять я вам как бы показываю здесь, что у меня происходит. Видите, вот здесь. Вот здесь я прибавляю с одной стороны. То есть прибавку только на рукава. Здесь идет прямо, потому что у собачки здесь часть узкая. И размахивать как бы лишнее здесь, чтобы сборилось, это не нужно. Вот. Вот такого плана. А здесь прибавочки идут на рукавах с обоих сторон. На рукава и на спинку. Вот. На грудь прибавки я не делаю. И середина у меня вязание идет вот здесь. Вот. Значит, следующим образом, если мы на это посмотрим сверху, это выглядит вот так. Это одна линия реглана, вторая, третья и четвертая. Вот так вот это идет. Набирать я буду. Сейчас я возьму потоньше. Что-нибудь, наверное, вот это тоньше. Да. 56 петель. Мы набираем 56 петель. Это на тот размер. Вот по сантиметрам, если у вас вот такая собачка. Если вязать я буду из вот этой пряжи, состав, не буду говорить про состав, скажу про метраж, 150 метров. Как бы не очень люблю я здесь шерсти, много, всего 25 акрила, но как бы почему я взяла это? Потому что она светленькую, и на камеру как бы это будет виднее, потому что темную на камеру не видно. Вот. Если у вас вы хотите размер сделать побольше, возьмите потолще пряжу, например, чтобы была 200, например, метров в 50 граммах. У вас получится тогда свитерочек побольше. Вот. Если, соответственно, хотите поменьше размерчик, значит, берем потоньше ниточку. Ну, то есть вот так вот, как-то приблизительно. Не хочу вас морочить там всякими расчетами туда и сюда, потому что я их уже столько наделалась и вычислила вот такое вот. Вот. У нас вот здесь идет начало ниточки, середочка. В общем, это у нас будет идти 12 петель. Всего будет 12. То есть 6 сюда и 6 сюда. То есть начинать мы будем вот отсюда вязать и заканчивать вот здесь. Вот так. Вот так это будет идти. То есть сначала мы в первую очередь закладываем по одной петле на линию реглана. Почему мы будем делать линию реглана, то есть вот эту оставлять петлю? Можно было бы не оставлять, сразу прибавлять, но для как бы начинающих, кто там, ну, не очень много как бы вяжет, нужно вот это вот, чтобы была ярко выраженная, чтобы не теряться и каждый раз не просчитывать, сколько же у нас там петель, в каком же мы ряду и что нам дальше делать. То есть это для упрощения. Смотрите, вот они у нас регланные линии, я их обведу вот так. Мы сразу делаем плюс 4 петли регланной линии. 12 это перед. 4 я закладываю на рукава. Этого вполне достаточно. То есть 4, 4 это 8. Это рукава. И остается у нас вот здесь 32. Итого получается 50
6. Попробую я сейчас пересчитать. 4 плюс 12 плюс 8 плюс 32 плюс 56. Все правильно. Вот. В каждом втором ряду мы будем делать прибавки. Прибавки будем делать следующим образом. У нас будет 6, то есть по 2 с каждой стороны. 8, 10, 12. Ну и с этой стороны, естественно, на спинке. Соответственно, здесь мы не будем делать прибавки. 12. Всего их будет 9 прибавок. 12, 14, 16, 18. Не хватило места, как всегда. 20 и 22. Итого 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 прибавок у нас будет. Я сейчас попробую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9. Вот так. И с этой стороны точно так же. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну и с этой стороны, соответственно. Вот. И в конечном итоге, там дальше расчеты, когда мы эту часть свяжем с вами, с прибавками, чтобы сейчас вам не морочить голову, я вам покажу, что получается по расчетам дальше. Вот здесь я забыла написать 32 петли. Вот. Далее, что нам потребуется еще? Я буду вязать на чулочных спицах, которых 5, вот на таких. Начну я с троечки, и дальше продолжу четверочкой. Вот. Вот 2 комплекта нам нужно. Если вы не умеете, если вы вяжете на круговых спицах, пожалуйста, готовьте 2 комплекта круговых спиц. Мне просто вот здесь вот горловина, мне неудобно. Я как-то вот привыкла на чулочных спицах, мне на них как бы очень удобно. Вот. Начнем мы вязать. Сейчас это все уберу. Вот. Я эти свитера, видите, как набирала специальным эластичным. У меня на канале есть такое видео, как набирать на чулочные спицы таким набором. Это упрощенный набор. Как набирать на круговые спицы. Я имею в виду такие вот с леской. То есть 2 способа эти у меня на канале есть. Я прикреплю ссылки. Вот. Но сейчас я буду набирать другим способом. Мне он тоже ничего так понравился. Это называется норвежский способ, резиночка. Вот. Буду набирать им. Вы можете набирать любым удобным для вас способом. Или же со мной, или же посмотреть мое видео, набрать вот таким способом. Это несложно, очень быстро, но получается тоже красиво, аккуратно. Мешают мне снимать видео, я извиняюсь за шум, но уже не могу я как бы сидеть без дела. И так, видите, сколько уже навязала я, поэтому буду снимать как-то немножко с шумом. Буду надеяться, что не очень будет это как бы мешать. Вот. Так что давайте приступаем. Набираем мы 56 петель. Начинаем набор. Смотрите, вот этот короткий конечек, ну приблизительно сколько там, мы вешаем на большой палец. Беру я одну спицу и делаю просто петельку. Нет, давайте сделаем такую двойную петлю, потому что у нас мы будем замыкать. Показываю еще раз. Поворачиваю, захватываю с большого пальца и с указательного. Вот у нас уже сразу 2 петли. Дальше мы идем следующим образом. Вот я, видите, уже сама запуталась. То есть с внешней стороны захватываем вот эту петлю и в нее протягиваем. Сильно не затягиваем. Захватываем вот эту дальнюю, вытаскиваем ее вот так и в нее петлю. Пускаем пальчик и затягиваем. Опять-таки же сильно не затягивайте, старайтесь, чтобы это было ровненько. Опять с внутренней стороны под обе достаем вот эту дальнюю, вытаскиваем ее, делаем вот такую как бы скобочку, петельку, в нее захватываем петлю, отпускаем и затягиваем ровненько. Старайтесь, чтобы это было ровненько.
Если не получается, то как бы можно любым другим способом. Я просто хочу немножко усложнить задачу. Ну, сделать просто другой интересный край, чтобы был. Вот вы можете любым способом это сделать. Я показываю, давайте медленно. Вот дальнюю мы захватываем, ее вытаскиваем вот, и подхватываем уже с большого, с указательного пальчика, и вот так вытаскиваем ее. И опять, ой, сама путаюсь, видите, достаем ее и сюда. Достаем. Вот так. Если для вас это как бы сложно, набирайте любым удобным способом. Вот набрала я, ну, нужно набрать на одну петлю больше, то есть 57, потому что когда мы сейчас будем соединяться, мы этой петлей воспользуемся. Здесь пока ничего не завязываем, хвостик оставляем. И 56, если мы разделим на 4, у нас получится по 14 на каждую. Ну, кто вяжет на других спицах с леской, тому делить ничего не нужно. Мы делим по 14. Считая вот с этой, то есть мы начинаем распределять не с этого конца, а с заднего конца. Распределяем по 14 петель на каждую спицу. Вот смотрите, распределили, и на последней спице у нас осталось 15. Как бы одна лишняя. Сейчас что мы сделаем? Вот так ровненько мы складываем наши спицы. Подвигаем два конца вот этих вот. Теперь смотрите, вот это мы сюда переносим с правой на левую спицу. Ничего, что она у нас растягивается. Делаем вот так. То есть как бы ее вот сюда заводим и одеваем обратно. Теперь мы затягиваем это все. Видите, вот так вот плотненько мы затягиваем. Теперь мы можем это завязать обычным узелочком, одним достаточно узелочком. Все, это никуда не убежит. И убрать вот этот длинный хвостик. Не люблю, когда длинные хвостики. Все, теперь на всех спицах у нас по 14 петель. И мы можем теперь спокойно приступать вязать. То есть теперь мы вяжем с вами резинку обычными петельками. Одно лицо, одна изнанка. Хотите 2 вяжите, это вообще не принципиально. И таким образом по кругу нам нужно провязать 10 рядов. Провязываем мы 10 рядов. Этого вполне достаточно. Я думаю, что вот почему не люблю не очень как бы шерсти вязать, потому что вот она так расслаивается. Ну, ничего страшного, я думаю, да? Главное, чтобы было видно. Вот. И так дальше мы продолжаем. Я же говорю, так мы продолжаем вязать 10 рядов. Считайте. Вот такой краешек у меня получается. Видите, он такой эластичный. Как раз для горлышка, для головы. Это нормально. Оно как бы, когда нужно, растягивается, когда мы будем одевать через голову. А потом он как бы стягивает все это полотно. Вот почему я такой резиночкой. Ну и как бы опять-таки же одно и то же вязать неинтересно. Хочется что-то узнавать новенькое, пробовать что-то новенькое. Так что кто со мной, тот со мной. В общем, давайте 10 рядов резинки и встречаемся. Я провязала 10 рядов. Ну вот, что у меня получилось. Что я говорила вот про вот этот наборчик. Видите, он такой вот, здесь как раз горлышко, очень хорошо тянется. И вид у него такой как бы, ну, интересный, необычный. Вот.
10 рядов у нас провязано. В сантиметрах я вам скажу, кто вяжет по сантиметрам. У меня это 3,5, ну 4 максимум должно получиться. Это вот, ну, за глаза. Кто вяжет с подворотом, естественно, ну, нужно тогда побольше. Просто мы вяжем без подворота. А дальше у нас идет распределение следующим образом. И заодно мы будем переходить на спицы другого размера, побольше. Берем по одной спице. И вот мы начинаем по нашей схеме, то, что вот мы как бы нарисовали. Мы начинаем 6 лицевых. Ну, все будем вязать лицевыми, кроме регланных линий. Регланные линии мы будем вязать изнаночные. 6 лицевых. Раз, два. Путается пряжа. 3, 4, 5, 6. Сейчас мы будем этот такой, как я его называю, контрольный ряд, провязываю. Это мы сейчас просто распределим наши сектора без прибавок, без ничего. Вот 6 лицевых мы сделали, делаем изнаночную, и дальше идут 4 петли рукава лицевые. Все, раз, два, три, 4. Дальше опять регланная линия, изнанка она у нас. Почему я говорю, чтобы мы знали, где у нас регланные линии, чтобы мы постоянно не считали, не просчитывали. Дальше мы вяжем до следующей регланной линии. Вот у нас как бы здесь 14 и 2 с этой. Итого будет 16 и 16. Вот. Зад мы здесь вяжем лицевыми. Сейчас я вам объясняю без рисунка, без ничего. То есть самое, ну, как бы такую основу, сам принцип. А дальше, когда вы уже как бы поймете, в чем тут как бы дело, то тогда можете какие-то рисуночки, косички, полосочки и так далее. Так, вот эту еще 16 мы сейчас провяжем. 14 с этой петли, помните же, у нас было по 14. Мы ничего переносить не будем, как оно есть, так оно есть. Прибавление у нас будет на передних двух спицах. Задние спицы 32 петли, они так, ой, 14 и 14 также будут неизменные. Так, вот 14. Вот, как бы 15, 16. И вот это у нас уже регланная линия идет. То есть мы ее делаем изнанка. Потом 4 петли рукава. Раз, два, три, 4. Потом последняя регланная линия, изнанка. И 6 лицевых переда. Раз, два, три, 4, 5 и 6. Все у нас сошлось. Все мы сделали правильно. То есть сейчас я вам карандашиком нарисую, как у нас разделились спицы. Вот так у нас разделились спицы. Вот так у нас разделились наши спицы. То есть 14 здесь, здесь 14. А на этих спицах у нас двух. У нас будут прибавки все эти. То есть в данный момент у нас сейчас тоже пока по 14 здесь. Но здесь у нас пойдут прибавки. Вот. Значит, прибавки я предлагаю регланные делать следующим образом. Опять объясню почему. Чтобы мы не путались, чтобы мы знали. Мы будем делать прибавки в нечетных рядах. То есть этот сейчас у нас ряд начинается 1. И второй мы провязываем без изменений. Третий опять мы делаем прибавки. Четвертый без изменений. То есть мы знаем, что в нечетных рядах у нас прибавки. Вот мы 6 провязываем лицевых. 3, 4, 5, 6. Мы их даже можем не считать, потому что у нас видно, видите, что это у нас уже изнаночная. Мы провязываем изнаночную, это перед, не забывайте, мы перед будем делать прибавки только вот с этой стороны, только вот здесь у нас прибавок не будет. Так, сделали мы изнаночную нашу линию реглана и делаем просто накид. Вяжем 4 нашего рукава, 3, 4, и опять натыкаемся на изнаночную. Вот. Это я опять же говорю для того, чтобы постоянно не просчитывать. Мы перед делаем изнаночный здесь уже, потом делаем изнаночную регланную и после
То есть 2 накида у нас будет вот так. Сейчас я лицевую провяжу, покажу вам, как это будет выглядеть. Вот, видите, накид, изнанка, накид. Так это будет выглядеть. И продолжаем дальше до следующего рукава. Это, я же говорю, это очень удобно для тех, кто вот только как бы осваивает это все. Потому что ну, можно спокойно вот вязать, не считать и спокойно сидеть, смотреть там телевизор. Посчитать только уже по результату. Мы будем ориентироваться по результату, сколько у нас на рукавах. И поэтому мы будем уже знать, что хорош. То есть, когда мы будем провязывать четный ряд, вот эти будем накиды провязывать, то мы будем, можно как бы так контрольно рукав просчитать. И мы будем знать, ага, на каком этапе мы, значит, вязки. Потому что нам нужно, чтобы наш рукав имел 22, окончательно 22 петли. Вот это, то есть от изнаночной до изнаночной. Так, дает нам возможность. Так, вот смотрите, 2 мы сделали. И, видите, натыкаемся мы на изнаночную. То есть мы ничего не пропустим. Делаем, значит, накид. Делаем изнаночную. И еще раз накид. Вяжем 4 рукава. Если мы уже один раз распределили, то мы уже не спутаемся. И вот у нас опять изнаночная, мы наткнулись на нее. Делаем накид, изнанку и все. Здесь мы больше прибавок не делаем. Здесь у нас уже грудка. На грудке мы с вами договорились, накиды не делаем, прибавки, я имею в виду. Вот это хвостик, предлагаю его тоже не убирать. Это мы будем знать, что у нас конец или начало ряда. Дальше, вот второй ряд, который четный. Мы его вяжем без изменений. То есть мы провязываем наши накиды. То есть лицо мы провязываем лицом, изнанку мы провязываем изнанкой. Вот у нас изнанка наша. Видите, мы об нее опять споткнулись. Это наша регланная линия. Мы делаем изнанку, и тут у нас накид. Чтобы не было дырочки, показываю за заднюю стеночку. Вот она, видите, у нас накид идет. Мы берем за заднюю и провязываем ее также лицевой. И дальше наш рукавчик провязываем. И опять у нас идет вот он накид. Натыкаемся мы на накид. Точно так же за заднюю стеночку, видите, за заднюю. Лицевой провязываем. Наша регланная линия, которая изнанка, мы ее изнанкой так и провязываем. И еще один накид, еще одна прибавка. Точно так же за заднюю стенку провязываем лицевой. И все. И пошли у нас все лицевые. Вот поэтому, почему я вот вам и предлагала регланную линию обозначить, именно как-то ее обозначить. Не маркером, чтобы маркеры не путались под руками, чтобы их постоянно туда-сюда не переснимать. Хотя я же говорю, все это как бы дело привычки, понимаете. Но я пытаюсь вам максимально облегчить как бы работу и рук, и мозга. Поэтому вот сначала нужно сделать один раз и понять принцип, как это работает, а потом уже вы можете экспериментировать. Точно так же вешать маркеры, делать какие-то красивые регланные линии, там с узорами, с дырочками, пожалуйста. Главное сначала понять, что это и как, и с чем это едят. Вот. Сейчас ниточку. Вот, мы приходим, видите, у нас 2 вот эти спицы, вот они, это спинка у нас, они у нас без изменений вяжутся. 14, все лицевые. А вот эти 2 спицы, вот они, переда, мы на них будем всю основную работу делать, ну, то есть прибавки. Вот мы вяжем лицевые и упираемся в наш накид за заднюю стеночку лицевыми. Тут у нас изнанка. Провязываем изнанку. И еще один у нас, видите, накид. Точно так же за заднюю стеночку. Все. Есть очень много способов, там, как делать прибавки эти регланные. Но я вам
что попроще. Можно из протяжек, но ее не видно тогда, эту протяжку. И запутаетесь, вы какой ряд вы вяжете, четный, нечетный, прибавляли вы в этом ряду, не прибавляли. Здесь все понятно. В одном ряду вы делаете накиды, это нечетный, а в четном ряду вы их просто провязываете. Потом вам понятно, что следующий ряд, если он у вас без накида, значит, должен уже идти с прибавками. Вот, за лицевую делаем изнанку и провязываем. Вот. Сейчас я вам объясню. Смотрите, если у нас вот который ряд мы идем, и у нас нету здесь накидов, значит, нам нужно их делать, значит, пора. А если у нас накид, значит, мы его провязываем, значит, никаких прибавок делать не надо, значит, ряд у нас четный. Сейчас у нас накида нет, ряд у нас нечетный, третий, и мы будем делать опять прибавки. Вот в этом как бы вся простота, понимаете? Потому что сколько раз я сама на этом спотыкалась, боже, какой ряд я вяжу, счетчик одевала на палец и забыла, то ли я тыркнула по счетчику, то ли нет. В общем, пришла к этому. Вот смотрите, опять мы вязали, болтали с вами и уперлись мы с вами в изнанку. Мы делаем изнанку и делаем накид. И все, и поехали. Не надо даже ничего считать, потому что сейчас мы упремся в изнанку. Вот мы с вами болтали, раз, и уперлись в изнанку. Это говорит о чем? Если у нас изнанка и нету здесь накида, значит, его нужно сделать. Делаем изнанку, опять накид, и все. И дальше вяжем, и опять мы с вами болтаем. О том, о сём, смотрим телевизор, там, ну, кто как хочет, да, там, кто-то домашнее задание с детьми делает. Тоже как вариант, правильно? И поэтому все мы доводим до упрощенной формулы. Опять-таки же, это если вы вяжете тут вот, ну, без рисунка. Потом, конечно, на спинке можно какой-то рисуночек придумать, там какую-нибудь косичку или наоборот, ну, что-то какие-то там. И это все как бы все со временем. Понимаете? Когда вы уже набьете руку, когда вообще вот это будет все в легкую. Вот. Поэтому это кажется сначала, что, боже, какие-то цифры, какие-то расчеты, как все сложно. Абсолютно ничего сложного. Все сложно, все в первый раз. Потом ничего сложного нету. В первый раз всегда все сложно. Вспомните себя. Первый класс, там, первая любовь и т.д. и т.п. Так, вот мы вяжем, болтаем и упираемся в изнанку. Значит, делаем накид, изнанку, опять накид и пошли дальше. Вот, все. Дальше мы будем с вами, вот опять уперлись в изнанку, делаем накид и все, здесь все. Вы будете вязать самостоятельно, я самостоятельно. До каких пор? Сейчас я вам скажу. Мы вяжем таким образом один ряд прибавка, один ряд просто без ничего, то есть провязываем до тех пор, пока у нас вот тут на рукаве от этого реглана до этого реглана не будет 22 петли. То есть вот от этой изнаночной петли вот до этой изнаночной петли. Пока у нас вот здесь, мы изнаночные не считаем, мы считаем только лицевые. От изнанки до изнанки на рукаве пока не будет 22 петли. Вот. Так что давайте вяжем самостоятельно. Сейчас вот эту я с вами провяжу, и так, чтобы без накида было понятно. Да, сегодня самосвалы в ударе. Так, сейчас мы провяжем. Я вам, чтобы без накидов, покажу, откуда мы будем считать. Откуда мы будем считать наши рукава. Так, вот уперлись мы в изнанку. Делаем изнаночную. И вот тут у нас накид. Лицевой просто. И дальше все лицевой. И упремся мы в накид с вами. Этот ряд мы без ничего провязываем. Вот он, видите? Лицевой, изнанка и лицевая. И до конца довязываем. Вот у нас прибавление, уже прибавление. Смотрите, вот от этой изнанки до вот этой изнанки. Вот у нас идет, видите, линии. Вот они, если я так соединю, то их уже немножечко как бы вот видно. Вот. Сейчас я изнанку вот так и изнанку. Изнанка у нас уйдет на полочку и на спинку. Чистые лицевые петли рукава
Когда у нас их количество будет 22, не забывайте, что здесь должно быть всегда быть четное, потому что прибавляется и здесь по 2 петли. Вот когда будет 22, тогда мы с вами уже встречаемся. Тогда я вам расскажу, как дальше наши дальнейшие действия. Так, смотрите, я довязала, сделала вот прибавочки. Вот что у нас получилось. Сейчас вам попытаюсь показать. Ну, так сейчас пока не получится. Вот смотрите, вот наша изнаночная. И вот здесь у нас до следующей изнаночной, вот до сюда, вот здесь на рукавчике 22 петли. Вот. Здесь, как я и говорила, на спинке у нас без изменений все. Вот теперь нам понадобится или вот такие штуки, но я не люблю ими пользоваться, потому что, ну, они здесь болтаются, нитка за них цепляется, и мне неудобно. Вот, я пользуюсь просто ниточками какими-нибудь контрастными, лучше ХБ, такими толстенькими, и иголочка с тупым концом. Теперь что мы делаем? Смотрите. Мы делаем следующим образом: 6 наших лицевых на переде, то есть на грудке. 3, 4, 5, 6. Вот мы провязали их. Нашу изнаночную, которая регланная линия, мы тоже провязываем лицевой. Пока убираем, берем нашу дополнительную, и наш рукав 22 снимаем на эту дополнительную ниточку. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 и 22. Вот, и у нас как раз вот она изнаночная. То нее мы снимаем все это. Красиво завязываем все, чтобы это нам не мешало. И продолжаем вязать. Для подреза, вот здесь внизу для подреза, мы наберем с вами еще 2 петли, чтобы, ну, это называется подрез, чтобы у нас ровненько все было эстетично. И для ровного счета 22, 24, 24 делится на 3, это будет по 8. Мы будем потом рукав вязать на 3 спицах. То есть мы 1 и 2 добавляем. И продолжаем вязать нашу половиночку. Вот наша изнаночная, мы ее тоже провязываем лицевой. И все до конца мы провязываем лицевой. У нас на спице должно получиться 21 петля. Объясню, как она получается. Вот. Давайте посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 1, 21. Смотрите, каким образом это получается. Это 6 наших вот этих, плюс 1 кромочная регланная линия, плюс 9 прибавок, плюс 4 рукава, плюс, ой, рукав мы убираем, стоп, так, все неправильно, я запуталась, пардон, мы убираем вот это убираем, оставляем 6 плюс 1 кромочная, да, 2 кромочная, да, у нас получается, да, правильно, 2 кромочная, вот это вот, и плюс 9 прибавок вот с этой стороны, да, плюс 9 прибавок и плюс 2 подреза. Итого у нас получается 6 плюс 1 плюс 1 плюс 9 плюс 2 плюс 19 и 2, которые у нас были еще остаток на этой петле, плюс 2, итого 21. Вот так у нас должно получиться 21 петля. Теперь мы вяжем, так, это мы провязали, вяжем наши 14, которые спинки. Вот они 14, которые неизменные. Сюда у нас ничего не прибавляется, не убавлялось у нас. Осталось неизменным наши 14.
Вот первую половинку мы провязали, половинку нашего свитерочка. Вот, смотрите, 14 и 21, 14 неизменных, 21, которые у нас стали вот здесь. Итого у нас получилось 35 петель. Эту половинку мы делаем аналогично. То есть у нас такое же количество должно быть петель, только как бы в зеркальном отражении. Значит, мы вяжем 14, да, наши. Вот так, 14. Вот, потом вот эти считаем 2. Вот эти 2, которые были от 32. То есть у нас было 14, и здесь 2, получалось 16. Поэтому у нас было 32 как бы неизменные. Но вязали мы их на этой спице. Вот, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и изнанку. Изнанку мы сюда привязываем. Берем наш второй отрезочек, одеваем. И точно так же второй рукавчик мы снимаем на дополнительную спицу 22. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Вот до нашей изнанки. Все, точно так же мы его сейчас спрячем, чтобы он нам не мешал. Эти ниточки, чтобы не мешали. Сюда вовнутрь также укладываем их. Вот, и точно так же мы добавляем еще 2 сюда на подрезик. Вот так, раз и 2. Так. Итого у нас рукав будет состоять из 24. И точно так же вот мы довязываем до конца. И на этой спице у нас тоже 21 петля. Пока мы ничего переносить не будем, мы так и будем вязать. Вот наши рукавчики получились с этой стороны. Все аккуратненько, ровненько. Вот, а теперь как бы на этом я первую часть хочу закончить. Единственное, что хочу сказать. Смотрите, что у нас получилось. У нас вот на этих спицах, на одной спице, вот здесь получилось 21 петля. На второй спице 14, на третьей 14 и на этой опять таки же 21 петля. Вот. Теперь мы вышли сюда на вот этот этап. Вот сюда мы вышли на этот этап. У нас здесь получилось сейчас 70 петель. Начинали мы с 56 петель. Вышли мы уже на 70 петель. Но так как наша собачка, такая у нее анатомия, ну или кошечка там, то есть у нее грудка широкая, а здесь становится меньше. Поэтому вот здесь нам нужно убрать. Вот, видите, видно вот эти вот места, наверное, я надеюсь, вот оно видно. Вот здесь оно суживается. Вот, видите, грудка немножко сужается вот здесь, вот в этом месте, уходит. Поэтому это мы рассмотрим в следующей части, а на этом первая часть заканчивается. Все мы вот это подтянем, все уберем. Вот еще что я хочу вам сказать. Вот на вот это все как бы у меня ушло, ну, грубо говоря, вот, с этой резиночкой, со всеми вот этими, ну, около часа, не больше. Вот, девчонки, поэтому я же говорю, чем проще, тем лучше, тем быстрее, тем проще. Вот знаете, сели быстренько, пока там вечером пришли с работы, чай попили, покушали, там перед сном, чтобы как бы переварилась пища, успокоились, сели и связали вот за 2 часа вот такую вещь. Нужная, быстро и, в общем-то, как бы
замечательно все. Вот. В первой части мы закончили на том, что убрали рукавчики и перешли, значит, вот мы вязать тело. Теперь следующим образом, смотрите, мы считаем вот это первый ряд, и мы будем, у нас все будет кратно 5 рядам. Смотрите, вяжем просто все лицевыми. Дошли вот мы, где мы добирали петли. Точно так же, чтобы они были перекрещены. Вот так вот, видите, она вот так вот убирается. Точно так же за заднюю стеночку. И здесь за заднюю стеночку. 2 вот они у нас были. И пошли дальше. Все мы вяжем лицевыми. Единственное, что мы считаем. Мы провязываем 5 рядов с вами. И будем убавлять в середке петли. То есть в каждом ряду по 2 петли с обоих сторон симметрично нам нужно будет убрать. В общем, в каждом получается 6-м ряду 5 провязываем, убавляем, 5 провязываем, убавляем. Вот. Так нам надо будет сделать 3 раза, то есть уберется у нас 6 петель. В конечном итоге у нас останется 64 петли. Вот сейчас давайте самостоятельно провязывайте 5 рядов. Сейчас я просто еще раз до одного еще подреза дойду. Если на первом было непонятно, покажу. Вот. Те, кто вяжет на кольцевых спицах, которые там на леске или у кого на чем там, вот, все точно так же, все аналогично. Только единственное, ну, вам начало там ряда, ну, скорее всего, или как-то, в общем, какая-то другая разметка. Я просто привыкла вязать на таких спицах. Я даже шапки, если вяжу, то вяжу на этих спицах. На кольцевых я, конечно же, тоже вяжу. Но я вяжу большие такие объемные вещи, когда, конечно же, на них. Вот, смотрите, подходим мы еще к одному подрезу. Вот они, вот эти 2 петельки. Точно так же потяните их, не бойтесь. Вот. Они такие вот растянутые, они всегда так получаются. Вот раз, как бы вы не затягивали. И 2 за заднюю стеночку, обе. Вот. И все. Ну, потом это выровняется, ничего страшного, не переживайте, что они такие вытянутые. Как бы вы не затягивали, они все равно будут такими. Вот. Поэтому вот первый ряд мы с вами провязали. Провязываем еще 4 ряда и встречаемся с вами. Так, смотрите, вот 5 рядов я связала. 5 рядов. Теперь мы будем делать убавки. Убавки следующим образом. Смотрите, наша середка была 6 петель туда. Значит, мы провязываем 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И делаем убавку. Вот эти 2 петли за переднюю стенку. То есть отсюда. Вот так. Провязываем вместе. Так мы сделали убавочку. Все. Теперь мы довязываем до последней спицы. Это у нас как бы 6-й ряд, да, получается. Да, мы 5 провязали. Это 6-й ряд, поэтому я и говорю, у нас будет 5 рядов, в 6-м убавка, 5 рядов, в 6-м убавка. Так 3 раза мы сделаем. Потом нам надо будет померить наше расстояние. Какое? Помните, я вам говорила, от подмышки до, скажем так, промежности, ну, до задней ножки, до сгиба задней ножки померить. У меня это получилось 15 сантиметров, но 15 сантиметров это с учетом резинки. 15 сантиметров, поэтому несколько сантиметров нам надо сминусовать с этих 15 сантиметров резинки и вывязать вот эту вот длину. Вот. Вот смотрите, так, вот последняя спица. Мы сейчас получится 8 не довяжем до конца и сделаем такую же убавку петель. Сейчас, ой, тут я не считаю сколько, я буду считать от конца. 1, 2, 3, 4 еще 2 провязываем. Вот, смотрите, у нас будет наши 2, 3, вот 6. И вот эти 2 петли, вот 6 петель наших, и 2 вот эти надо провязать точно так же. Вот за передние стеночки, вот отсюда. Вот так вот. И вместе.
Да, и поэтому они лягут так ровненько. И этих убавочек не так они будут явно выражены. Все, и вот наши 6 мы довязали. То есть они и в следующем они точно так же, через следующие 5 рядов, в следующем 6-м ряду, точно так же мы 6 отсчитаем, сделаем 2. Точно так же 6 не довяжем и сделаем опять-таки же убавку. Вот так нам нужно сделать 3 раза. Я думаю, еще 2 раза вы сделаете самостоятельно. 5 рядов провязываем в 6-м убавке, 5 рядов в 6-м убавке. Все, ничего сложного нету. Вперед. И там потом встретимся. Вот, смотрите, 3 раза я убрала по 5 рядов. Ну, то есть по 6 у нас как бы получилось, да? Вот. Теперь я вот взяла для примера вот это. Просто я ее мерила. Этот цветоручек, эту кофточку. И она как бы все нормально меня устраивает по размерам. Вот здесь от подмышечки до начала резиночки у меня 10 сантиметров. Вот. Я хочу сделать 9 поменьше. Поэтому я меряю вот здесь. У меня получается 8 сантиметров. То есть еще 1 сантиметр в 2 ряда. 2 ряда я провяжу просто. Без изменений, без убавок, без прибавок. Просто 2 ряда. Вы точно так же померяйте у себя, у своего животного, как вам это приемлемо, как вам нужно, и сделайте такую длину. Я вот делаю 9 сантиметров. Хотите, делайте вместе со мной, поверьте мне, и будем делать так. Вот. 2 ряда и встречаемся. Вот, провязала я еще 2 ряда. Теперь у меня 9 сантиметров. Хочу вам показать, что вот здесь получилось 17 сантиметров. 17 здесь это получается у нас 34 сантиметра, как мы как бы и планировали. Но это она же еще оттянется. В общем, на собачку даже 36. У кого 36, 37. В общем, будет нормально. Вот. Дальше наше действие. Смотрите, теперь нам нужно вывязать вот эту часть. Нам нужно, мы будем вязать укороченными рядами, обратными, туда-обратно. Вот, я приготовила еще одну вот такую иголочку с ниточкой для того, чтобы сбросить вот эти вот центральные петли. Делаем мы следующим образом. Мы сейчас по кругу будем вязать. Когда дойдем сюда, не довяжем 10 петель и сбросим их на вот эту дополнительную ниточку. Всего у нас получится по центру 10 с одной спицы и 10 с другой спицы. Итого будет 20. Будем мы вязать поворотными рядами туда-обратно, укороченными. Может быть, кто-то как-то уже много вязал таким способом. Ну, какие-то другие изделия, может, там свитера, там детские кофточки, еще что-то. У кого-то свой способ, не знаю. Я буду вязать. Я тоже испробовала как бы много разных способов. Это вообще как бы, знаете, не так сильно принципиально, какой именно способ применить. Главное, чтобы вы нашли свой, какой вам удобно. Вот. Поэтому я в этом плане тоже буду немного экспериментировать. В общем, что получится, вы увидите. Сейчас вот довяжем мы еще одну спицу. Будем мы вязать на 2 спицах. Я вам покажу, естественно, принцип, а остальное вы довяжете все сами. Конечно же, не будем затягивать данный процесс. Осталось, в общем, как бы последний такой рывочек. Вот, смотрите, у нас сейчас здесь 18 петель на этой спице. 8 мы провяжем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И 10 снимем вот на эту дополнительную ниточку. Ну, чтобы у нас здесь не было ни спицы, ничего, чтобы нам здесь просто ничего не мешалось. 1, 2, 3, 4, 5. Все правильно. 1, 2, 3, 4 и 5. Все, спицу убираем. И с этой же спицы
Вот видите, это у нас середка получается. Видите, середка. И с этой спицы мы тоже снимаем 10. Раз, два, три, 4 и 5. Вот мы сняли. Хотите завязывайте, хотите нет, но лучше не завязывать, лучше вот так вот оставить. Все. Вот у нас, видите, что получилось. Вот так. Чтобы такого не было, я все сниму на 2 спицы. Вот. На эту убираем. И с этой стороны на эту. Вот. Будем вязать на этих 2 спицах. Вот так. Следите, чтобы вот эта петля сильно не растягивалась. Вот это. Так, она все равно, конечно, растянется, потому что на 2 спицах. Теперь вот, да, мы дошли, все сняли. Вот, да. Теперь мы поворачиваем наше изделие, свитерочек, и будем вязать поворотными рядами. Ну, кто изнаночные вяжет классическими, тот продолжает классическими. Кто бабушкин, придется перейти на бабушкин. Ну, хотя, как смотрите, просто чтобы полотно у нас не отличалось, я перейду на классические. Эту петлю мы просто снимаем и продолжаем вязать. Ой. И продолжаем вязать до конца. Ну, обоих спиц. Мы просто в каждом ряду не будем довязывать по одной петле. Сначала по одной, потом по 2, потом по 3 и так далее. Пока у нас на вот этих спицах, на левых, ну сейчас на левых, не останется, то есть в центре пока у нас не останется эти же такие же 20 петель. То есть мы будем это делать 12 раз. Туда, обратно. Ой. Да, на камеру немножко неудобно, как бы. Ну, у меня сейчас не стоит в этом принцип. Стоит принцип просто объяснить, что наши дальнейшие действия. Да. Хорошо, кто постоянно вяжет этими классическими. Я, конечно, вяжу бабушкиными, так как, чтобы не нарушать, не было переходов, чтобы никаких в вязании. Так, ну, явно, потому что, когда мы переходим туда-обратно, потом это будет видно. Но я думаю, что это не страшно. Просто вот у меня такой пунктик. Хотя можно было бы и не заморачиваться, если честно. Чего я вдруг начала. Так, ну, смотрите, вот доходим мы до конца. Мы довязываем до конца. Старайтесь сильно не растягивать. Сейчас попробую я вот так. Вот. Дошли. Переворачиваем наш свитерочек, да? Сейчас, ну это, ладно, мы потом подтянем, вытянем здесь. Одну тянешь, видите, одна убавляется, другая прибавляется, ладно. Вот. Теперь мы точно так же, как здесь изнаночно, мы ее просто снимаем, не провязываем и начинаем, как кромочную, да, и начинаем вот так вязать дальше. Теперь мы в этом лицевом ряду не будем до конца довязывать одну петлю. То есть не забудьте, что начало у нас, мы начали это дело с изнанки. Поэтому считать мы будем вот здесь, чтобы одна здесь, 2, 2. Что так не получилось, там мы 3 закрыли, ой, не довязали, здесь 2. Ну, с лицевыми-то все проще, как бы, видите, они у нас так и стоят теперь, как и стояли в круговом вязании. Той же душечкой они и стоят. Потому что мы изнаночные петли вязали классическим, ну, я вязала классическим способом. Вот, теперь смотрите, мы подходим к концу, да? Но одну петлю мы не довязываем. Прям так и поворачиваем.
одна петля здесь осталась, видите? Теперь что мы делаем дальше? Дальше мы вот эту точно так же снимаем, как кромочную, и продолжаем вязать. Ой, видите, что значит привычка? Так мы вяжем до конца обоих спиц, и также в конце не довязываем еще, ну, тоже одну петлю. Как и здесь, видите, мы одну не довязали, и там не довязываем. Вот, просто теперь как бы вы не торопитесь, и чтобы не запутаться, лучше, конечно, посчитывать. Вот. Так нам нужно, чтобы мы дошли до 12. Ну, сначала одну не довязать, 2, 3 и так до 12. Вот. Потому что так это будут укороченные ряды. Потом мы это все соберем вместе и свяжем резинку. Сейчас я вам просто еще один ряд, наверное, покажу. Чтобы было понятно. И тогда будет вам понятненько и легко это все сделать. Если вы найдете в интернете какой-то другой способ, ради бога, я тоже многими способами пользовалась. Вот видите, одну не довязываем, поворачиваем наше вязание. А теперь вяжем до конца сюда, уже 2 не довязываем, сюда 2 не довязываем, потом 3 не довязываем и так далее, пока у нас не получится 12 недовязанных петель. Я думаю, что как бы ничего сложного абсолютно в этом нету. Вот, сняли мы петлю. Хотите, вот так снимаете, чтобы она как бы развернута уже была куда нужно, в какую сторону. Потому что вязать мы будем вот так по кругу, и нам надо как бы ее видеть. Вот так, эту петлю. Потом так удобнее просто будет. Также все, обратно лицевыми мы идем. Но не забывайте, не довязываем уже 2 петли. Вот это как бы такой последний рывок. Такой его нужно сделать. Смотрите, теперь мы, получается, не довязываем 2. Вот они, 2. Поворачиваемся в другую сторону. И точно так же одну снимаем и продолжаем. Решила я одну провязывать первую бабушкиным способом, потому что это будет мне означать, где мне нужно остановиться. Вот я нашла выход, чтобы не просчитывать каждый раз, сколько я сделала. Ну, хотите, воспользуйтесь моим советом. Хотите, делайте по-своему. Я вам показываю просто как бы принцип, а технику исполнения, конечно, вы выбираете сами. Вот. И здесь также продолжаем. Точно так же, как и в том ряду, мы не довязываем 2 петли. Это я тоже буду провязывать вот так, чтобы петля у нас там стала как нужно. Вот. Переворачиваем. И все. И здесь так как бы никаких таких премудростей не нужно. И продолжаем вязать дальше. Снимаем петлю, как кромочную, и пошли. Там мы теперь не будем довязывать уже 3 петли. Да, вот так. И так далее. Туда-сюда, пока мы не будем довязывать по 12 петель. Все. Что один я как бы... Вот видите, все они стояли вот так. Вот этими сюда стороной. Вот этими душечками. Вот. А то, что ту изнаночную я провязала бабушкиным, она стоит вот в развернутом виде. Я понимаю, что это последняя. Видите, раз, два, 3. Как раз нам 3 не хватает. Вот. Я поворачиваю этой стороной. Снимаю.
Да, вот она, я ее сняла. И эту первую я провязываю бабушкиным. Это чтобы у меня было как стопор, сколько, ну, я уже буду знать. А эти все провязываю классическим способом. Это как бы вот как лайфхак. Можете принять это, можете не принимать. Ну, все, я вам, в принципе, объяснила. Когда у нас будет по 12, мы с вами встретимся. Так, смотрите, вот здесь вот последняя, как бы у нас разворот. Я подумала и решила, что 10 будет достаточно. Не 12, а 10. Чтобы посередке у нас осталось 24. 12 с одной и 12 с другой. Вот у нас последняя. Поворачиваемся. Почему я это говорю? Потому что мы еще сейчас сделаем несколько таких разворотов, чтобы у нас как бы верхушка такая не прям прямая, такая срезанная была, а все-таки такая плавная. Ой, сейчас для этого мы довяжем вот это до конца. Нам надо здесь тоже сделать 10, как и здесь 10. Вот. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Да? Так. Здесь получается 10. Раз, два, три, 4, 5. Все. Вот все. Теперь. Ну, сейчас я так вам не покажу. Я покажу вот на этом. Чтобы у нас не так было, а все-таки, ну, немножечко вот так скошенное. Мы сделаем следующим образом. У нас 24. Мы не будем довязывать. А 3. 3, 3, 3. Значит, если у нас было 12, сейчас мы вот здесь на этой спице, на правой, провяжем 9, развернемся. Здесь довяжем 9, развернемся. Будем делать таким образом. И тут несколько рядочков, в принципе, осталось. И тут как бы немножко будет как нужно. Вот это мы провязываем полностью сейчас. Вот. Так, это мы провязали. Теперь на этой спице провязываем 9 и поворачиваемся. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот 3 у нас, видите? Сейчас покажу. Вот они наши 3. Поворачиваемся. Ой, зацепилась. Поворачиваемся. И точно так же мы вяжем. Только теперь опять же на правой спице мы тоже так же провяжем 9. Видите, когда вот не мое, что значит не мое? Так, и вот теперь здесь мы точно так же сейчас провяжем 9 и развернемся. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Вот. Разворачиваемся. Теперь здесь мы не довязываем 6. Ой, точнее провязываем 6. Опять-таки же 3 не довязываем. Раз, два. Ну здесь нам считать не обязательно. Нам на то это надо. Спицы будет 6 всего провязать. Есть. И вот здесь мы провязываем всего 6 и также поворачиваемся. Раз, два, 3, 4, 5 и 6. Вот эти же 3, которые мы не довязали. И теперь с той стороны точно так же нам надо сделать, чтобы
провязать всего 6 нам надо. Ну, и я думаю, будет достаточно. Так. Раз, два, три, 4, 5 и 6. Так, вот. Все наше художество как бы заканчивается по большому счету. Вот, смотрите, теперь что нам нужно сделать? Теперь мы пойдем обвязывать резинкой. Обвязывать резинкой мы будем опять перейдем на спицы меньшего размера, как вы вязали наверху. Для этого берем спицу. Вот эту мы переносим сюда. Вот так, да? Перенесли. И не забываем, что мы перенесли ее. Теперь нам надо от центра идти следующим образом. Изнанка, лицо, изнанка, лицо, изнанка. Значит, здесь мы начинаем. Сейчас ниточку себе отмотаю. Да, немного на камеру, конечно, неудобно. Начинаем здесь с изнанки. Изнанка, лицо. Изнанка, лицо и изнанка. Так, эту спицу мы пока оставляем. И помните, как у нас было? Здесь было 14 у нас петель. Так мы и делаем, так мы и начинаем. Считаем лицо, изнанка, лицо, изнанка, лицо. Вот здесь, видите, у нас вот этот наш промежуточек, который мы поворачивали. Мы переснимаем на эту спицу, поднимаем вот эту петлю, такую, знаете, перекрученную ее делаем, перекручиваем, отдеваем опять это, и у нас изнанка. И мы вместе вот эту, которую подняли только что, и нашу вот эту, мы их провязываем изнанкой. Давайте уже по-любому, как удобно, там уже разберемся. Вот так. Вот, чтобы у нас не было здесь дырочки. И продолжаем дальше. Лицо, изнанка. И опять здесь, видите, у нас вот этот вот промежуток мы переснимаем. Делаем эту протяжку. Одеваем. И провязываем их вместе. По рисунку у нас идет лицо. То есть, чтобы у нас не было никаких дырочек. Сейчас изнанку, чтобы пары были. Должно быть 14 у нас. Раз, два, три, 4, 5. Еще лицо. И вот здесь изнанка. Смотрите, переснимаем пока. Сделаем из протяжки прокрученную петлю. Одеваем, чтобы дырочки у нас не было. Одеваем опять эту. И по рисунку у нас изнанка. И провязываем мы изнаночку. Вот. У нас дырочки все вот эти закрываются. Вот. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Еще одну пару. Здесь у нас уже пошли каждые. Тут мы делаем, это было лицо, сейчас мы будем делать. Сейчас с протяжечки. Поднимаем с протяжечки. Лицо 2 провязываем. И опять здесь уже каждая пошла с протяжечки. И изнанку. Вместе. Изнанку. Вот так. Вот, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 14. Все, берем следующую спицу. Ой, у меня, видите, что приключилось. Упали 2 петельки. Вот так. Вот, и мы продолжаем далее. Дальше у нас идет лицо. А на этой спице у нас должно быть 18. Мы точно так же с протяжки делаем 2 лицо. Раз. Теперь изнанка. Переснимаем с протяжки. Изнанку. Ну, ой, я думаю, принцип вам понятен. Я просто, чтобы не затягивать время, лицо.
изнанка. Так, ну и так далее. Сейчас, кстати, довяжем, дойдем до сюда. Вот это вот последняя наша. Все-таки вот лицо, она у нас будет изнанка, точно так же с протяжечки вот здесь. Сейчас мы поднимем. Изнанка. Вот. У нас должно быть 8. Раз, два, три, четыре, 8. И 10 мы добираем с нашей ниточки. Вот это сейчас все подтянется. Будет у нас, будет нам счастье. Так, а сейчас наберу 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Вот на большую спицу специально все потянули. Эту ниточку сейчас уберем. Вот так. И также вот, не нравится мне это, смотрите. Такая большая штуковина. Возьму-ка я, наверное, вот так. Вот так перекручу ее, чтобы не было этой большой дырки. Не нравится мне эта большая дырка. Лицо и изнанка. Вот. Продолжаем лицо, изнанка, лицо, изнанка, лицо, изнанка. Вот. Лицо, изнанка, лицо и изнанка. Все. Здесь у нас 18. Берем другую. Точно так же. Сейчас помучаемся. На большую лучше набрать, на большую, ну на толстую, я имею в виду, чтобы растянулись петельки, потому что они были на тоненькой ниточке. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Так, тянем, убираем ненужное и начинаем с нашей середки. Точнее, продолжаем лицо, изнанка, лицо, изнанка, лицо, изнанка, лицо, изнанка, лицо и изнанка. Так, это у нас получилось 8, ой, 10. Нам надо еще 8 добрать. Здесь тоже, видите, какой вот такой большой. Здесь придется немножко сделать нам по-другому. Давайте сделаем точно так же, чтобы нам не мучиться, да? Мы сейчас вот эту, как будто бы мы не провязывали ее, да? Поднимем вот эту петлю, оденем и сделаем изнанку. Вот так. Вот. Теперь мы переснимаем точно так же из протяжки. Вот она, вот вы видите, вот она, эта протяжечка, ее нужно найти. Вот она. Вот протяжечка. Мы ее также одеваем. Да? Это у нас была изнанка, это теперь лицо. Вот так. Как всегда, что-то должно зацепиться. Так, ну вот я подправила, значит, вот мы две их провязываем лицо. Теперь здесь находим протяжечку, одеваем. Можно ее вот так перевернуть просто несколько раз. Вот, чтобы, ну, так подтянуть все хорошо. И вот они две, видите, которые мы подняли, и которая была вот изнанка. Вот. Теперь переснимаем, находим, вот она протяжечка. Вот. Чтобы она максимально так, знаете, перекрещенная была. Лицо. Да? Также вот она протяжечка, изнанка. Сейчас мы посчитаем, сколько мы провязали. Сейчас. Да. Ну, с изнанкой вот немножко, да, как-то высоковыристее. Тем более на камеру. Так, сейчас изнанку мы это провязываем и смотрим, что у нас получилось по счету. Так,
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 это 14, да? Так, еще вяжем. Лицо. И изнанка. Так. Так, изнанка. Так. Ой. Так, вот нам еще 2 нужно как бы поднять. Так, лицо. Вот у нас идет лицо. И эта изнанка у нас уже нет. Все-таки давайте поднимем, чтобы здесь тоже дырочки не было. Последнюю изнанку поднимем. Да? И... Ой, боже мой. Вот так. Вот, все, у нас 18. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, подняла я, да? Так, это 18 у нас. Вот, и мы начинаем еще как бы 14 добирать. Вот мы еще ловим лицо. Вот это забыла здесь, господи. Все, голова не работает. Раз. Так, здесь давайте ловим. Изнанку ловим. Уже слишком много, да, этих, каково, спиц. Так, давайте вот так, ну, поймаем, вот так изнанку. Чтобы не надоело на это время тратить. Так, 2, да, и все. Лицо, нет, наверное, еще будет изнанка. Лицо, и вот здесь надо было лицо. Сейчас мы не провязываем последнюю. Сейчас мы здесь поднимем протяжки. Побольше надо ее перекрутить, потому что чтобы не было здесь большой дырочки. Вот, и вот это вот лицо у нас. Лицо. Изнанка. Лицо. Изнанка. И вот здесь надо нам будет еще поднять. Это последнее. Да, давайте вот с этим лицом. Сейчас я освобожу вот эту спицу, потому что она мне уже надоела с одной петлей. Вот так вот. Вернем изнанку. Уже этими большими спицами неудобно. Тонкими все-таки, да, вроде как бы поудобнее. Вот так, сейчас мы сделаем изнанку. Было лицо. Изнанка. И все. Да? Лицо. Изнанка. Лицо, изнанка, это мы уже начинали. Видите, здесь у нас все сошлось, лицо и изнанка. Все, вот. Вот, сделали такую мы большую работу. Собрали все как было. Теперь нам нужно провязать. Я обычно провязываю вот здесь вот 6-7 рядов резинки и закрываю. Но закрываю я не отсюда, откуда вот мы начали, а начинаю вот отсюда, чтобы здесь потом это соединение не было видно. Вот, видите, не видно же? Не видно. Вот, а разница как бы тоже не видно. Вот, поэтому давайте вяжем 7 рядов резинки 1 на 1. И перед закрытием встречаемся, я потому что вам покажу, как я закрываю. Почему я так закрываю? Именно потому что у меня все резиночки так закрыты таким способом. Потому что это удобно. Она растягивается как нужно, а потом тут же как нужно садится. Вот. Давайте встречаемся после 11 рядов резинки. Ошиблась, не слушайте меня. 11 рядов. Неправильно. 7 рядов. Вот видите, уже к вечеру, потому что голова немножечко у меня запуталась еще с этой стройкой. Тут такой гам идет. В общем, 7 рядов. 7 рядов резиночки. Если кому-то вот, ну, что-то не нравится, сразу вытяните, сразу поправляйте.
как должно быть, чтобы все было красиво. Все, 7 рядов и встречаемся. Так, вот мы провязали резиночку. Вот так вот. Я думаю, что так будет достаточно. Теперь такой способ закрывания. Я вам покажу. Такой эластичный. Первую мы лицевую провязываем. Теперь следующий у нас идет изнанка. Мы делаем накид на себя. Провязываем изнанку. Снимаем накид. Продеваем вот так мы через петлю. И потом вот эту лицевую. Точно так же. Вот. Теперь дальше у нас идет лицо. Лицо мы делаем накид от себя. Провязываем лицо. Этот же накид опять сначала через эту петлю, потом через эту петлю. И так продолжаем. Следующая у нас идет изнанка. Мы делаем накид на себя. Провязываем изнанку. Продеваем через накид петлю. Потом через еще одну петлю. Так. Теперь лицо идет. Лицо от себя накид. Провязываем лицо. Продеваем накид и петлю. Сейчас просто провяжем побольше и увидите, что получится. Теперь изнанка. Провязываем изнанку. Раз, два. Лицо. Раз, два. И получается вот такая вот, видите, такая косичка по краю. Такая вот косичка. Она получается эластичная. И она не дает растянуться и в то же время держит форму. И так мы продолжаем закрывать всю резинку по всему кругу. Начала я, видите, откуда? Вот с этой середки, с пузика я начала закрывать, чтобы здесь закончить и там незаметно спрятать ниточку. Вот. Продолжаем. Сначала это как бы проблемно, а потом все это как бы до автоматизма, потому что я пробовала много всяких закрывашек, и иголкой, и тем и сем, и пришла все-таки вот к такому варианту. Потому что иголка, она красиво-красиво, но когда вы одеваете через все тело собаки, она все равно растягивается и потом тоже топорщится. Это приходит быстро в исходное положение. Поэтому такой вариант для меня удобнее всего. Ну, мне понравился он больше всего. Сейчас я закончу одну спицу, и я вам покажу, как это в результате все будет смотреться. Тут главное не запутаться, когда какой накид в какую сторону сделать. Изнанка к себе, лицо от себя. Вот. Вот видите, что получается. Очень красиво получается. Вот она, эластичная, растягивается сколько нужно. И тут же опять приходит в исходное состояние. Все, заканчиваем. Давайте. И уже встретимся, мы будем подвязывать наши рукава. Так, кому так очень сложно, проблематично, можете какой-то выбрать свой способ, пожалуйста. Вот что получилось. У нас мы закрыли. Что я вам и говорила. Дырочка вроде бы маленькая. Она как бы так будет облегать по талии, по осиной. И в то же время, видите, она как... Вот видите, как она растягивается хорошо. То есть одевать же мы будем вот так. Вот видите, вот так. Вот поэтому... А потом она опять раз и свою. Так, как закрыть? Вот это вот, да? Вот у нас осталась одна петелька, последняя. Вот здесь вот лицевая петля, с которой мы начинали. Сейчас я ее вытащу. Вот она. Вот эта петля. Вот, которую лицевую мы провязывали. С изнаночной стороны поддеваем нашу хвостик наш. Потом вводим в эту петлю. И ее подтягиваем. Вот.
теперь нужно ее, видите, здесь уже такая петля в петлю. Просто ее убираем. Вот, и все. Вот она, петелька наша последняя. Вот. Хотите, ее можете посильнее затянуть. Вот. И все, и прячете ее вот куда-нибудь сюда в шовчик. Вот. С этим мы закончили делом. А теперь нужно приступать к рукавам. Вот. Для рукавов рукава мы будем вязать на 3 спицах. Там у нас должно получиться 24 петли. Как раз по 8 на каждую спицу. Вот. Ой. Вот. Так, здесь все затягиваем и отрезаем. Все. Да? Вот и все. Все у нас здесь аккуратно. Вот. Все собирается как нужно. Вот. Теперь давайте к рукавам приступим. Вот наши, я вам сейчас сразу покажу. 2 петли, которых мы добирали. Вот они, раз. Вот 2. Они прям вот как бы просятся. Сами просятся. Ну, в принципе, можно и вот так как-то, вот так сделать, да. Ну, в общем, принцип вы поняли. Но здесь, видите, как бы от этой петли и до этой петли. Это у нас будет последняя, а это будет первая. Видите, какое расстояние. И придется нам как-то это дело перекрывать. Поэтому берем мы, сейчас покажу, вот эту петлю. Вот она. Да? Это будет у нас последняя, это будет с этим. Мы возьмем вот эту. Вот она. Такая как бы, ну, протяжечка. Ее мы берем, но мы ее не считаем. Просто мы ее подтягиваем. Эту считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Берем еще одну спицу. Также 8 мы считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Вот. Здесь у нас должно остаться 6. 1, 2, 3, 4, 5. Вытягиваем 6. Все, убираем эту нашу ниточку. И здесь опять-таки же, видите, такое большое расстояние. Тоже нужно будет это дело поднять. Из этой протяжечки мы поднимаем петлю. Потом наша 1, наша 2. И еще мы одну петлю поднимем. Так, сейчас мы ее развернем. Она будет... ну ладно, пусть будет так. Вот. Мы ее провяжем с последней, с этой. Так. Берем ниточку. Вставляем хвостик. Ну, пусть будет такой приличный, ничего страшного. Вот. Одну петлю, первую, которую мы не считали, мы, вот она, да? Вот. Мы ее вместе с первой провяжем лицевой. Вот так. Мы ее спрятали туда, вовнутрь. И идем лицевая, изнаночная резиночкой, да, лицевая, изнаночная по всем спицам. По всем спицам так пройдемся. Я вам просто сейчас покажу, как там внизу под мышечкой, вот этот, где подрез, аккуратненько сделать. Сейчас мы вот это просто несколько раз позатягиваем, и у нас, когда вяжется этот хвостик, уже нужно его будет спрятать, он нам мешать уже не будет. Так, здесь также продолжаем лицо, изнанка. Это Мама. вот все, что, вот что получилось, смотрите. Вот наша модель. Такой свитер. Да? Ну давай, как-нибудь. Вот такой получилась красота. Вот прям вот надо... Что за собака такая?
Ну вот что у нас получилось. Вот смотрите. Вот что получилось. Вот эти резиночки на рукавах. А вот это я просто еще не убрала узелочки. Вот это уберется. Вот так у меня получилось. Все чистенько. Что здесь, что здесь. Ниточки еще не затягивала я. Прям, как говорится, с пылу, с жару вам представляю. Но мы уже померили на модель. Я тоже приложу это видео, как она на моей собаке. Вот. Так что вот такой свитерочек. Кто со мной вяжет, тот молодец. Вот, не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Вот так, вверх. Вот, и будем вязать что-нибудь новое, другое, интересное. Всем пока-пока. Вот все, что, вот что получилось, смотрите. Вот наша модель. Такой свитер. Да? Ну давай, как-нибудь. Да. Вот такой получилась красота. Вот прям вот надо... Что за собака такая?